Поменяли светодиодную ленту, что называется, почувствуйте разницу. Подсветка кухни. Она стала очень желтой со временем. Посмотрим, в чем причина. Снимаем профиль. Лента отклеилась. Лента в силиконе. И 60 диодов на метр. То есть точки видно очень сильно. Поменяли ленту, поставили 120 диодов на метр, 3000 кельвинов, тепло-белый. Вот так это выглядит без рассеивателя. А вот так это выглядит с рассеивателем. Никаких теней. Свет распределяется равномерно.